просто еще минутку, наверное, подожду. Тот самый Германия бая воец дукани от шукса тига. Сам бок вот уж бай масить подчалкивал диаверсу. Вот. Я извиняюсь, я тут на испанском. Валикум ассалам. Валикум ассалам алейкум баракатух. Горы Кавказа, вот так мы все будем светиться. Мы сильные, как никогда. Вот. Так, у меня 37 человек пока, но ничего, сейчас начнем. Рэмбо, Австрия. Я недалеко от Австрии, если что. Недалеко. Франция Вору. Франция Хочеру. Алхамдулилlah. Так, Дикарду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Добрый вечер. Рад вас видеть, хотя вы меня видите, я вас не вижу. Было бы хорошо, если бы я вас тоже видел. Но ничего. Так вот. Леди 1974 Кейлах Лил Шубо, типа я скрытно катаюсь по Европе. Да нет, я могу в любое время сказать, я ни от кого не бегаю и не собираюсь бегать. Вот. Пускай это они бегают. Пабло Эскобар, я видел твой вопрос ранее, но я не хочу вот все это обсуждать, понимаешь? Вот. Валикум салам, Саидов. Леди 1974, я просто так жду сейчас. А что ты имела в виду? Мы не из тех, которые прячемся. Я сказал то, что есть, каким был всегда, и не собираюсь. Так. Валикум салам, Нариман из Дагестана. Раз просто к слову, то пускай это будет к слову. Байсангур, вот, от тебя вопрос. Брат, ты видел видео 96-го года, где Гилаева ранили руку на зеленом рынке, то есть на центральном рынке? Это был август 96-й год. Вот. Да, я где-то видел или фотографию, или видео. Сейчас я конкретно не могу сказать. Где-то у меня должно быть это. Добрый вечер. Так, наимном. Валикум салам. Вараматулла. Алхамдулилlah, дику. Так, я бы вообще-то хотел бы поговорить насчет последних видео, которых я опубликовал на канале. Если у вас есть какие-либо вопросы по этим видео, то я с большим удовольствием отвечу на ваш вопрос. Иншаллах. Байсангур, я не знаю, но я даже и обещать боюсь, но если так получится, потому что у меня очень много делов в последнее время, и я просто
ну, есть разные идеи, над которыми я работаю. Поэтому не знаю, в данное время смогу ли я сейчас это все сделать или нет. Да, я помню, Иса, в районе ЖД вокзала ранили Гилаева, да. Джахар Дудаев, Анзор, мой СМС, видны, да, видны. Джон Ратия, Гамарджоба, все хорошо, по воле Всевышнего, все хорошо. Мама Технологии, валикум салам. У вас там солнце, да, в Норвегии? Леди 1974. Анзор, тут пишут, что нескромно быть у тебя на канале девушкам. С каких пор вроде приличный канал? Кто тебе запрещает? Тут бывает все. Вот, заходи в любое время, смотри, читай. Муаммад Технологии, я доберусь как-нибудь до Норвегии. Вот, доберусь, посмотрю, как у вас там погода. Валикум салам. Ну как, есть вопросы по последним видео? Или же на другие темы перейдем? Валикум салам. Коман Васт. Так, кому посвящены ваши последние ролики? Можете назвать по именам? Но ты подчеркни, у который именно ролик, видеоролик. Я тебе объясню, какова была моя цель, что я хотел показать. Виктория, валикум салам. Ваши последние ролики тревожные. Вам угрожают? Да, начали, активизировались в последнее время. И вот мне пришлось записать это видео, выложить, показать вам. Ну, я, конечно, там не все рассказал. Я ждал некоторое время. Вот, ну, поступила вот такая вот информация, что там они что-то намечают, там что-то планируют. Хотя это было ясно. Джон Ратия, Анзор наткнулся на недавнее видео, там Джахар одобряет чеченцев, воевавших в Абхазии. Но в то же время Басаеву он запретил воевать там, непонятное отношение Джахара. Ну, вообще-то наши президенты, несколько президентов высказались по этой теме, и было бы хорошо закрыть эту тему, потому что она абсолютно нам невыгодна, там много заигрывают. Именно это выгодно России, Кремлю, чтобы вот разжечь этот конфликт между нашими народами, кавказцами. И поэтому лучше перелистать вот эти страницы нашей истории и смотреть в будущее. Вот, вот так я считаю, Джон. Там тоже есть ошибки. Вот.
Анна Зеленская. Анзор, в той стране, где вы находитесь, заставляет ли кого-нибудь вакцинироваться и заставляет ли беженцев? Но в стране, в которой я проживаю или где я нахожусь, ну, вообще-то никто здесь так и не заставляет. Я про это, если честно, не слышал, чтобы кого-то так насильно заставляли. Да, они там говорят, что надо вакцинироваться, но никто так не заставляет. Так, Исам Мусаев, первое, значит, второе тоже будет. Анзор, расскажи, что в Украине имеется в виду о чеченцах, включенных в санкционный список, насколько вероятна выдача, есть ли связь с кем-нибудь из них? Исам Мусаев, я, да, действительно обратился к президенту Украины, а также к чеченцам, к патриотам, будь это чеченцы или украинцы. Вот. И я, конечно же, переживаю, чтобы Украина не выдала этих людей, если они совершили что-то на территории Украины, и я считаю, что должен быть суд, должны доказать и понести это наказание в той стране, где они совершили преступление. Ну, там говорится про несколько человек. Я на связи с некоторыми людьми в Украине. У меня есть полная информация про то, что там происходит вокруг этого списка санкционного. И поэтому я так уверенно говорю. Я считаю, что украинцы должны поддержать нас сегодня, тех людей, которые, не жалея своей жизни, воюют на их стороне. И вопрос о выдаче вообще не должен стоять. Выдаче той стране, которая совершает эти преступления, которая совершила эти преступления против Украины и против других стран. Я имею в виду про тот бандитский режим Кремля. Нельзя им отдавать никого. Раб Аллаха, Анзор, что-нибудь знаешь про девушку, которую силой увезли в Дагестан кадыровцы? Я читал про это, но у меня конкретной информации насчет этого нету. На разных источниках смотрел эту информацию, читал, и вот так конкретно я не могу на эту тему сказать. Я понимаю, что они там совершают вот такие действия. Сейчас я просто нахожусь, можно сказать, в пути, поэтому особо не успеваю и следить за новостями, но такие дела. Валейкум салам, Аюб Шишани. Так, как можно с тобой связаться? Есть вариант, твое последнее видео про Hezbollah Furor. Я не знаю, вот, чтобы со мной сейчас связаться, будет, наверное, сложно, потому что там есть такие сложности сейчас, но давай посмотрим через Facebook, например. Вот. Коянис Каци, вы правы, Анзор, насчет Дудаева, его запутали. Вы не правы. Никто не мог запутать Джохара Дудаева. И вы просто не знали этого человека, истинного сына чеченского народа. Вот. Такие люди появляются раз в 1000 лет, можно сказать. Аллах Азат поблагодарит.
Иса Мусаев. 16 июня Байден-Путин. Встреча в Швейцарии. Протокол встречи свободный, но о Украине, про Украину будут говорить. Что ожидать украинцам от этой встречи? Я думаю, что будь это встреча или не будь это встреча, я считаю, что Байден, они должны поддержать Украину в любом случае. И показать свою жесткую позицию во время этой встречи с Путиным. И надо учитывать, кто такой Путин сегодня, что он совершает, что он ничего хорошего не желает Соединенным Штатам Америки, и я имею в виду про Путина, и этот Путин не желает ничего хорошего своим соседям. Поэтому надо вот в жестком формате таком провести ему встречу. Ну, ему лучше знать, он прекрасно знает, кто такой Путин. Леди 1974. Последнее видео с одним моментом не согласна, а так хорошо. Ну, с каким моментом ты не согласна? Как найти? Салам алейкум, алейкум салам. Вот также может перевернуть и не поднимать тему недружелюбность наших блогеров. Ведь мы все-таки простые люди с обидами и упреками друг против друга, а потом поднимается шумиха. Но как найти? Ты где-нибудь, когда-нибудь видел, чтобы я что-то как-то называл имя, например? В первую очередь надо понимать, я-то не блогер, вообще говорю, и говорю этим блогерам, их сейчас, можно сказать, появилось много, появляется, чтобы осторожничали с информацией, которую они передают, и учитывали то, что выгодно и может быть невыгодным для нас. И тем более не использовать вот эти российские термины, их много, которые они внедрили, которые эти термины разделили на наше общество. И нужно быть осторожными с этим. Да, я не согласен, то, что кто-то что-то на кого-то сказал, например, да. Нельзя такого делать. А Василий Долготрев не выдадут. У Зеленского тогда рейтинг 100 будет. Ну, я надеюсь, я не хочу, чтобы их выдавали, зная, понимая, что будет с ними в России. Я просто пытаюсь за всеми сообщениями прочитать их, чтобы не пропустить ваши вопросы. Хасан Аушев, валейкум салам, Саваш, Аллах рейс вывон. Иншаллах, кахве гадуй, шадик дикаду, иншаллах, Аллах рейс вывон.
Алейкум ассалам ва баракатуху. Антитеррор Чараи. Ну, я примерно знаю, кто ты. Примерно знаю. Вот ты говоришь, ну, извини меня, ва алейкум салам. Ты на прошлом видео сказал, что Аслан Арцуев дергал тебя. Почему ты так сказал? Он же ничего не сказал про тебя плохого. Я отвечу сейчас тебе. Знаешь, у меня такая сейчас ситуация, я за каждой информацией слежу, и за каждым телодвижением, за каждым словом тоже слежу. И есть вещи, которые я сейчас открыто говорить тоже не могу. И те вещи, которые я говорил в этом видео, я еще раз подтверждаю. И до того, как что-то сказать, я это все анализировал. Может, где-то у кого-то что-то спрашивал, может, мне какую-то информацию принесли. Я не просто так это сказал. То есть, если у меня есть что-то, какое-то доказательство, какой-то фундамент, только тогда я что-то скажу. Насчет дергания. Вот все те, которые в этом году начали называть меня, начали вытаскивать меня, вот, и это было выводом моим. Плюс еще информация от других людей, у меня тоже свои источники. Вот, мне пришлось поэтому так и сказать в том видео. Почему-то все, я имею в виду, почему-то все как-то все по порядку, и одновременно появились в Ютубе или там где-то так, и начали говорить про меня. Или там вызывать меня, или провоцировать меня. Понимаешь, ну я вот еще раз говорю, я не могу сейчас все это так открыто говорить. Если у кого-то есть какие-то вопросы, то я могу встретиться, так рассказать, без проблем. Я просто так вещи не говорю. Бади Зумс, Анзор, ради собственной безопасности никому не говори свое местоположение, не доверяй никому. Уже хотел сказать. Ну, если я даже скажу, и что будет, и что будет. Да ничего. Да, Алдинагме, Хардуя. Леди 1974, ты знаешь, с чем я не согласен? Я не могу знать, с чем ты не согласен. Мага М. Валикум салам. Не мог бы ты рассказать, что делал Рамзанка Дыров? Короче, не понял. Во время войны в интернете есть фото, где он стоит рядом с Басаевым и млеет от удовольствия. Ну, в то время Кадыров старший выступал на митингах, был на таких мероприятиях, где встречались командиры, вот. И он ходил вместе с ним, к примеру, на митингах в Новогрозном, где Кадыров выступал, призывал воевать всех, совершать джихад, даже женщин, совершать джихад против России. Ну вот это дело. А то, что там разговоры, что участвовал в войне и так далее, это чушь.
Аюб Шишани, как можно меня найти на Facebook? Ну, я под своим именем Анзор Масхадов, вот так можно найти. Патриот Дагестана. Почему Аслан Масхадов плохо говорил о Шамиле, имаме Шамиле? Ну, если он сказал, то сказал правду. От себя он ничего не имеется в виду, не придумывая. То есть эта позиция, может быть, какая-то обида, понимаешь? Вот. Мы, чеченцы, стояли рядом с имамом Шамилем, или имам Шамиль стоял рядом, ну, без разницы, и воевали, и погибали. Вот что сказал Аслан Масхадов. И сейчас поднимать вот эту тему, ну, тоже нехорошо. Не надо. Это история. Вот, историки лучше знают, чем ты или я. Сколько лет вам? 27. Максим Гело, уважаемый Анзор, хотелось бы от вас узнать подробности гибели Шамиля Басаева, если, конечно, вы владеете какой-нибудь информацией. Да, Шамиль Басаев погиб, и не вся информация правдивая, имеется в виду российская информация, они ее изменили там, вот, как будто это было как бы предательство, ну, они как бы искажают много. А так он погиб. Ну, а подробно, чтобы об этом говорить сейчас, ну, я сейчас Америку не открою, то, что вы читали или слышали, ну, это правда. Так. Иса Муса, сейчас просто пролистал вниз, чтобы успеть. Muhammad Technology Аллари Исхаил Саваш. Что нужно для консолидации общества и с кем из известных людей нужно объединиться? Но если хочешь, я скажу конкретно. Если мы не смогли объединиться за 20 лет, то уже надо думать, искать варианты, другие варианты. Я считаю так. А так, сейчас мы говорим, что среди нас нет единства и так далее. Нет, у нас есть единство. В нашем народе оно есть. Вот. И сейчас вот с любым из вас сесть, если говорить на разные темы, я буду свободно с вами разговаривать, и я буду во многом согласен с вами, и вы тоже со мной будете согласны во многом. И я имею в виду, что у нас, у людей оно есть. Если там какие-то фамилии, там пару фамилий, да, 2, 3, 4 или 5 фамилий, это у них нету единства, у них нету. А вот уже с кем из известных людей нужно объединяться, то люди это сами должны сказать. С кем, вокруг кого. Вот.
Кверти, ты делаешь эфиры, ты блогер. Нет в этом позорного ничего. Я не говорю, что Амир Хаттаб тоже был блогером, только военным. Да, я помню Хаттаба. Нет, конечно, позорного тут ничего нету, но, к примеру, у меня какая-то другая деятельность. Я не только тут в интернете, я занимаюсь и другими делами. Я встречаюсь с людьми, я вот буквально недавно за месяц проехал где-то 9000 километров. Тоже по работе, по нашей общей работе. Встречался и задавал людям вопросы, делился мнением, вот, проводил такую работу. То есть я не всегда тут в Ютубе, и, как вы знаете, я появляюсь так неожиданно в эфирах. И моя основная цель не то, что называть чьи-то фамилии, там, кого-то атаковать. Нет, не это. Просто работать с историей, чтобы сохранить ее, чтобы показать это людям, что происходило, как пришли к нам, как нас убивали, как вот, например, я делал видео, где штурмы Грозного, да, вот, как все это происходило, или там как авиация работала, имеется в виду, как она уничтожала населенные пункты, как убивала людей. Вот именно вот такие моменты. И сейчас у меня много идей, разных идей. И, иншаллах, вы это увидите. Халиф Рабаданов. Анзор, вы поддерживаете связь с детьми Джохара? Да, поддерживаю. Буквально недавно разговаривал с сыном Джохара Дудаева. Я очень уважаю эту семью и отношусь к ним, сыновьям, вот, как к своим братьям. Так. Иса, ты про Ахмеда Закаева, если честно, я не понял твоего вопроса, поэтому я зачитывать не буду. Толкунбек Абдиев, валикум салам, брат. Насчет моей учебы, если правда, на кого и где учился, и в каком городе там жил. Я учился в разных местах. Вот. Дипломатическое направление, информационное направление. Вот чему я учился. Хасан Аушев, расскажи в своих видео о работе спецслужб Российской Федерации в Чеченской Республике Ичкерия. Я имею в виду отравление, да, подкупы и вербовки. Я пытаюсь, я даже буквально несколько раз выставлял информацию про одну группу, которую задержала Национальная служба безопасности Чеченской Республики Ичкерия, которые занимались убийствами и другими преступлениями, и потом это как бы списать на чеченцев. Вот. Хотя это все было подконтрольно ФСБ России.
И эти преступления были совершены в 97-м, 8-м, 9-м годах, то есть до Второй войны. То есть создать такой плохой имидж чеченцев, чтобы потом, то есть сегодня они могли сказать, вот во время Ичкерии там совершали преступления. И вот я выкладывал эту группу на этот канал несколько раз, рассказывал про эту группу. Вот, там несколько человек, которые работали на ФСБ и совершали эти преступления. И, конечно, я продолжил, у меня есть что рассказать, и все будет хорошо. Low Kick 1. Анзор, ты на войне был тогда, но видел войну в Чечне. Чеченской республики Ичкерия. Для меня война началась в 93-м году. С тех пор, с 93-го года, я был рядом со своим отцом и был с ним до 96-го года. Войну видел, испытал на себе вот это, чтоб там сегодня не говорили, что якобы я не был на войне и так далее, и так далее. Просто нигде это особо и не говорил. Потому что все, что я делал или делаю сегодня, я делаю ради Всевышнего, ради Аллаха, там, ради народа. Вот. И этим никогда не прикрываюсь. Нохчебуар сала рейсву, алейкум салам. Суантро, Анзор, как ты думаешь, есть ли гарантия у тех, кто вооружил сегодня чеченскую молодежь, что это оружие не повернут против них самих? Я не говорю о чеченской верхушке у кормушки. Ну, сейчас вот гадать вот это сложно, но я не думаю, что они куда-то повернут это оружие. Не думаю. Булат Умаров, алейкум салам, ты пишешь, а есть информация о том, как узнали место, где находится Аслан Алиевич? Ну, я об этом много раз говорил. Местоположение, координаты узнали с помощью телефона, потому что в 2004 году российские спецслужбы купили специальную аппаратуру, которая определяла место координаты телефона по email-коду телефона. Вот. И с помощью этого кода они смогли узнать местоположение этого телефона, то есть через телефон. Не всякие разговоры, что там кто-то предал за какие-то деньги, все это неправда. Ни один чеченец в этом не замешан. То есть российские спецслужбы сами определили это место.
Так, Исам Мусаев. Тумсо говорит предатель, ты говоришь враг. Он уже понял. Какая разница, если она вообще имеется в виду о Кадырове старшем? Я говорю, я понял сразу, к чему ты это сказал. Да, я чуть-чуть согласен с Тумсо, но и не согласен с этой версией, и то, что мы называем Кадырова предателем. Нет, он не был предателем, я высказался насчет этого. Кадыров был враг чеченского народа. Он никогда не был на нашей стороне. За наш народ, хотя там сейчас что только не придумывают, якобы он спаситель там, и так далее, и так далее. Короче говоря, этот Кадыров учился в Бухаре, как вы знаете, сейчас я всю его биографию пересказывать не буду, и служил, и в то время его завербовали, и с тех пор он работал на Кремль, на ФСБ, на спецслужбы Российской Федерации. И работал добросовестно, с совестью, как говорится, и поэтому он является героем России сейчас посмертно. Вот. И никогда на нашей стороне он не был, на стороне народа или на стороне Ичкерии и так далее. И поэтому я считаю, что он был врагом. И более того, Масхадов, наш президент, он сказал это в своем документе, что Ахмад Кадыров является врагом чеченского народа. Вот. И я даже есть у меня факты, где люди сами это говорят, что, ну, это потом выставлю, что Ахмад Кадыров является врагом чеченского народа. Вот такая версия была. Ну, я это уже рассказывал. Алейкум ассалам. Шуваша. Сейчас некоторые скажут, что Тумсо сдал местонахождение Масхадова. Да почему так улыбнулся? Я уже слышал такую версию, понимаешь? Мне так сказали, вот там, ведь Тумсо убил твоего отца. Не, я серьезно говорю. Вот. При чем тут Тумсо? Это говорят, это такое могут только, такое выдумать могут только провокаторы. Леди 1974. Как найти некоторые... это ты не мне пишешь. Про объединение. Вольфганг Пихлер. Ну, интересный вопрос. Какая роль вашего отца в бесланских событиях? Был ли он в курсе тех планов? Абсолютно не был в курсе. Я считаю и просто уверенно могу сказать, что в курсе были в Кремле были в курсе, что это произойдет. Потому что есть такие факты, доказывающие вот такую версию. Нет, Масхадов не был в курсе. Он наоборот
обратился к России, попросил даже, можно сказать, ну, потребовал от России минимальных гарантий безопасности, чтобы его допустили в Беслан, чтобы помочь этим заложникам. Вот. И тогда по приказу Путина атаковали школу огнеметами и танками. Нет, он не был в курсе. И он никогда не поддерживал такие акции и был против такого, чтобы где-то кого-то захватывали и на кого-то пытались сделать какое-то давление. Он прекрасно понимал, что Путин пойдет на все, чтобы на чеченской земле не был мир. Вот, и он пошел на все. То есть убил этих детей. Это на его совести. Аслан Цин Анзор, как ты считаешь, в чем причина того, что ряд бывших ичкерийцев в Европе потворствуют и подтакают нынешнему режиму? В чем их цель? Я не хочу иметь какие-либо контакты с теми людьми, которые имеют контакты с тем режимом, промосковским режимом. Вот. И я считаю, что некоторые люди действительно имеют вот такие контакты. А вот насчет их цели, ну, какая может быть у них цель, если у них есть такие контакты? Это не наши люди. Они будут делать все, что им скажут. Они будут в чем-то зависимы. С этими людьми встречаться или просто находиться рядом с ними небезопасно. Вот. Валид, ассаламу алейкум, валикум салам. В дигорском языке есть чеченские слова. Что думаешь насчет дигорцев и чеченцев в плане родства? Может быть такое. Еще они мусульмане. Но насчет родства, я скажу, историки лучше, наверное, знают это. Так, я всегда вот, я не хочу никого делить на Кавказе, на нашем Кавказе. А наоборот, за то, чтобы это родство было со всеми, между нашими народами. Все наши братья, дагестанцы, ингуши, другие, кабардинцы, адыгейцы и так далее, черкесы. Вот, их много, все мы братья, грузины. Мы как-то должны стремиться к общему единству. Вот так. Есть там у нас слова там или нету, которые схожие, без разницы. Ну, так, а так, дигорцев я знаю еще. Я помню, у отца в воинской части были солдаты в его подчинении, ну, во время Советского Союза.
Дарвуд, расскажите про межвоенный конфликт. Ну, ты конкретно скажи, который конфликт и конфликт между кем, и подчеркни там даты, например, я отвечу. Я сейчас в очень интересном месте был, у меня все это сейчас исчезло. Но Чигалай, одна нация, один народ. Почему твой отец Масхадов не осмелился поднять народ против террористов и так далее и тому подобное? Когда террористы там и так далее, и так далее. Неужели твой отец боялся? Боялся чего? Почему он якобы не осмелился поднять народ против террористов? Потому что знал, что на границе находятся другие террористы, и им это выгодно. И если бы что-то внутри нашей республики произошло бы, какой-то конфликт бы, а он бы произошел бы, если бы это было по такому сценарию, то Россия пришла бы к нам как миротворцы. Как миротворцы. Они по-любому пришли бы с войной, потому что эту войну, вторую войну, они готовили с 96-го, с 97-го года. Вот. И все эти проделки, там, про то, что ты говоришь, отрезание голов и там другие преступления, да, они были. Кто это отрицает? Если кто-то сейчас это будет говорить, он Америку не откроет. Мы это не отрицаем, это было. Но кто за этим стоял? Кто это заказывал? Вот что должно быть интересно. Лоу-кик, Анзор, ты знал Басаева, Гилаева, Радуева, просто какие они были в жизни, хорошие люди. Я их уважаю, поэтому говорю. Но я тоже уважаю. И скажу, это наши герои. И, алхамдулилlah, у нас очень много героев, которые сделали нашу историю, написали ее своей кровью. Так, Исам Мусаев, ты интересные вопросы задаешь. Анзор, в интернете есть сливы, что Путин сольет Кадырова. Насколько можно верить этому? А Кадыров, как мы видим, клубникой балуется, с Хабибом торгуется. По нему не скажешь, что он волнуется. Ну, я не скажу, что я не согласен насчет волнуется, что он не волнуется. Волнуется. И прекрасно знает, что опасность где-то рядом, поблизости, даже будь это из числа родных, родственников. И поэтому я прекрасно понимаю, у меня есть даже информация, как он живет, как спит, и даже вплоть до его бункеров. И как он допускает себе людей, я об этом тоже знаю. И насчет слива Путиным Кадырова, да, это возможно. Очень даже придет то время, когда этого чудика, вот, он уберет. Он уберет. Как убрали старшего? Не чеченцы же убрали Кадырова старшего. Так и этого тоже сами уберут.
Айделда, леди, пожалуйста, знаешь, что не ставьте Аслана в один ряд. Ну, я прямо сейчас все зачитаю. С Тумсиком рядом с Асланом достоин быть только... Не надо так обзываться, оскорблять людей. Так, кыгумда отца, ты женщина, как ты можешь мужчину оскорблять, например? Зовешь, не надо, это некрасиво. Его помял. Со многими вот этими обзываниями, оскорблениями этих блогеров очень даже не согласен. И этим вы просто делаете огромную работу для врага чеченского народа. Отдайте хомш. Как думаешь, Анзор, путем дипломатии возможно убедить Россию уйти с наших земель? С дипломатией, сегодняшним режимом нет. С ними договариваться бесполезно. Сегодня в России такой режим, что они создают проблемы другим народам. Возьмем Грузию, Украину, что они там в Грузии творили, что они по сегодняшний день творят в Украине. То есть я надеюсь, что к власти в России придут нормальные люди, вот с кем можно разговаривать, с кем можно вести эту дипломатию, вот, с нормальными людьми, которые будут задумываться о своем народе и о своих соседях тоже. Мистер Б. Спасибо, брат. Кстати, я вот в последнем видео у меня была такая информация. Сейчас я дочитаю. Сейчас, я расскажу про то, что я хотел рассказать. Жан-Клод Вандал. Анзор Алла швой массу бысалтыгуин. Более четкий звук организовать есть возможность. Просто в наши дни очень тяжело уху приходится с таким шумным звуком. Ларамца. Но дело, наверное, в микрофоне. Я не знаю. Надо хороший микрофон тогда взять. Анзор отцол кучуа асланин люш цахум цейлия. Дейлда ما خز دا تعهدوا تجا سوتشاندين أدوكات وات شيء تا ووشي تا يغزلو يلاحدوي ووشي يوح قاستو يزش إفيريا ولا بس ميل ولا بو ميل ولا هوريز وات تانتجنا تن تليفون نومير لخي يا يمشاو حاجي ووشي ويا ده تليفون توخي وتشوا قاستيش دا هو تناخن حلقة مقاستيش همش إنس تومسون لوشوا
Сон и Аслан Генвац и Вистхольш Байесом, сон Тумсо Генвац Вистхольш. Вот. Тушин Барк Бацаха, Асмабахара, телефон шоу, Закайлах Асту Дисун. Тагар Дахане Фири Дахан Закастухун. И что, Лели, Виша, Царь школы, Ше, Йомду. Анзор, у тебя есть друзья из числа чеченцев в Норвегии? У меня есть братья, которые сегодня в такой тяжелый момент, скажем так, вот, стоят рядом со мной. Они есть. И еще то, что я перешел на сообщения, на вопросы ваши. Я хотел сказать насчет последнего видео. Я там сказал, что эти журналисты, иллюзионисты, вот там вот такими словами я говорил, блогеры, ЧГТРК, там, что там у них этот ящик, зомби-ящик. Там они какие-то передачи делают и используют якобы материалы Ханбиева, я так там сказал. И вот буквально сегодня я ошибся в этом моменте, я просто себя подправлю. Я думал, что они какие-то материалы использовали, которые были у Ханбиева. Да, у Ханбиева были там, пару кассет. Я думал, что они вот их используют. Потом покопался у себя в архиве и не нашел эти записи, потому что все записи, которые были у Ханбиева, проходили через меня. Это могут подтвердить некоторые люди. Я знаком с этими записями, которые могли быть у Ханбиева. Вот я перепроверил эти записи, там я их не нашел. То есть я про ту запись, которую они там смонтировали и выставляли. Да, действительно смонтировали. И сегодня я разговаривал с одним человеком. Это не чеченец, это не русский, другой национальности. Он мне позвонил, сказал, что запись, которая была выставлена этими журналюгами, собачками того чудика, вот, что эта запись была смонтирована. То есть они сделали несколько записей и смонтировали вот эту запись, которую дали послушать. Вот. Я хотел просто себя подкорректировать. Ника Хаджи. Сейчас много говорят, что Кадырова заменит лордом. Какое название, да? Что ты об этом думаешь, твое мнение? Ну, я думаю, что кто-то, который находится рядом, скоро уже заменит его. Того, которого ты первым написал. И все к этому идет. И считаю, что скоро действительно будут такие изменения. Ну, я в эту версию верю, имеется в виду. Нохчивалай, одна нация. Анзор, ты слушал первое выступление Джохара Дудаева в 1992 году? Он уже тогда говорит о войне. Это, Анзор, тебе не показывает, что якобы Джохар работал на России, да? Что ты хочешь сказать? Ну, надо вспомнить те события, которые развивались вокруг
Чеченской Республики Ичкерия, что Россия начала проливать кровь на Северном Кавказе, ну и вообще на Кавказе. Это Осетино-Ингушский конфликт, война, Карабах, Грузия и так далее. То есть Россия открыто начала воевать против кавказских народов. Поэтому Джохар мог говорить про войну, исходя из этого. Вот так вот. Джохар Далгазу Кобалдуэльц, он был ярым противником России. И прошел этот путь достойно. Он отдал свою жизнь, воюя против российских оккупантов, против убийц чеченского народа. Булат Умаров, валейкум ассалам. Спасибо. Тебе тоже мира и добра. Но Чевалай, не уклоняйся от ответа, читай мои слова, дословно, не изменяя слова. Ну, ты меня тоже не заставляй. Не сможешь. Я сказал, что ты имел в виду. И сам Мусаев, опять вот интересно, мне интересно читать тебя. Что говорил Аслан Асхадов о российском генералитете? Скажи о тактике русских в боях за Грозный. Ну, это долгая, большая тема. Может быть, даже, почему бы нет, можно снять такое видео, рассказать подробно. Ну, все знают про российский генералитет, они там использовали, выжили все, что у них было в России, этих военных, всех генералов, и погнали против чеченцев. Они думали, что мы разбежимся, увидев эти колонны танков, эту армию, но это не произошло. Вот. И насчет тактики русских в боях за Грозный. Да там особой тактики и не было. Они даже не знали, как воевать. Единственное, что они делали, стали на Терском и Сунжинских хребтах и с артиллерии разрушали Грозный поквартально, зная, что там находятся мирные жители, зная, что там много русских мирных жителей. И они убивали всех подряд. Всех подряд. Потом, когда они уже зашли в Грозный, и под этими же обстрелами авиации, артиллерии уже стали погибать их же военнослужащие. Они по своим били, и по нам били, по мирным жителям тоже били. Вот такая тактика у них была. Такие бездарные. У меня даже очень интересные записи есть, я как-нибудь выложу, где Асхадов говорит про эту тактику. Я лучше это сделаю. Дильгам Расул, тебе тоже удачи, брат. Иншаллах.
Так. Сколько здесь троллей, я просто сейчас читаю, смотрю. Бен Хорни Голд, уважаемый Анзор, скажите, пожалуйста, что означает слово Ичкерия? Я не чеченец. Ну, многие по-разному говорят, что Ичкерия это тюркское слово, что это не тюркское слово. Ну, вот сейчас конкретно это у нас, скажем, Ичкерия называлась вот эта местность, восточная, юго-восточная часть нашей республики. То есть оттуда пошло это название. Но в основном мы называем это место еще Нохчмахквайка. Так. Ну, в основном все говорят, что это тюркское слово, да. И сам Мусаев Кадыров пойдет на повышение или утилизация по-кремлевски, ведь у него полки. Как думаешь, есть вокруг Кадырова ликвидаторы, и кто может быть киллером? Я считаю, что он никому абсолютно не доверяет, даже своим близким, которые находятся рядом с ним. И как бы дрожит, никому не доверяя. Вот. И, как ты говоришь, возможно, действительно будет утилизация. На повышение, я думаю, что не пойдет, может, и не успеет. Ему сегодня дали все, дали зеленый свет для совершения многих преступлений. И ему за это ничего не говорят, но придет день, когда ему напомнят все. Именно сама Россия напомнит. То есть это может быть напоминание как бы той же утилизации, или же его могут просто взять и посадить, например. Помнишь, что там вот это сделали, вот другое сделал. Куда делись деньги, например. Хотя Кремль прекрасно знает, куда он их девает. Так, валикум ассалам, масобу саптаголь, равалаш онд топ. Дик Аблос. Кадыровцы 23 июня проводят Всемирный конгресс чеченцев. И Евро, Нохчи тоже там будут. Что ты им пожелаешь? Ну, во-первых, я не согласен с этими названиями Евро, Нохчи и чечерийцы. Нет, мы Нохчи, мы чеченцы. Вот, не надо так называть нас. И если я не ошибаюсь, это было 23 августа, нет? Приурочено к дню рождения Кадырова Ахмеда, Всемирный конгресс чеченцев. Если ты про это, то я просто представить не могу, чтобы они в Европе вот так смело могли провести вот эти мероприятия. Я думаю, что их за шею вот так возьмут тут. Европе абсолютно невыгодно то, что они здесь есть.
Я имею в виду те же, как ты говоришь, кадыровцы, да, потому что разных провокаций можно ожидать только от этих людей, от этих кадыровцев, направленных против Европы, против чеченских беженцев. Я считаю, что все-таки не допустят. И посмотрим, кто согласится, и нам будет ясно, кто тут восхваляет этот режим. Нам тоже будет ясно, и мы будем знать, что делать дальше. Я надеюсь, те люди, которые, ну, я конкретно скажу по именам, Закаев, то еще у нас Дигов, Сыроляпов, считаю, что они должны высказаться по этому поводу, чтобы Европа не допустила такого, чтобы они пришли, эти кадыровцы, или которые есть тут, они есть тут, проводили такие мероприятия по человеку, который совершал преступление над народом. Вот. Европа прекрасно знает, что у Кадыровых есть свои личные тюрьмы, и что делают в этих тюрьмах. Вот. Террорист на самом деле. Нохчи Алай, ты пишешь, а вы, дудаевцы, ушли бы в Европу, что, по-твоему, должно стало бы быть в Чечении? Не надо называть нас дудаевцами, масхадовцами, там, ичкерийцами и так далее. Не надо вот использовать вот эти ярлыки. Вот. И задавать вот эти провокационные вопросы. Тоже не надо. Аслан Цин, считаешь ли правда, что... Ну, я несколько раз видел твое сообщение, но ладно, зачитаю. Считаешь ли правда, что те грузовики для Шамиля стояли во дворе АТЦ Грузии в Тбилиси? Понимаешь, о чем я? Роль зоны в этом. Ну, раз ты уж конкретно такой вопрос задаешь, ты сам прекрасно знаешь на него ответ. Но я не считаю, что как-то Грузия в этом замешана. Ну, я не верю в эту версию. Ибраим, как ты пишешь, как думаешь, нам стоит надеяться на международное сообщество, когда на наших глазах немцы предают украинцев через экономические интересы? Я считаю, что ни украинцы, ни мы не должны надеяться на мировое сообщество, на какие-то страны, потому что в первую очередь все в руках Всевышнего, и в наших руках тоже, в руках украинцев, чеченцев. Мы должны что-то делать, и уже не надеясь на кого-то, делать своими руками. Мы тоже какое-то время действительно, да, надеялись на мировое сообщество, что мировое сообщество все-таки не допустит этой войны, первой, там, второй войны против чеченского народа. Но мировое сообщество просто закрыло на это глаза, когда тысячами
десятками тысяч, сотнями тысяч погибало людей. Вот. Так что мировое сообщество нам ни в чем не поможет. Да, какое-то отношение, дипломатия, дружеские отношения мы должны иметь, какие-то контакты тоже должны быть. А то, что к нам придут и будут помогать, я в это не верю. Ва алейкум ассалам. Так, я, наверное, скоро уже завершать буду. Исам Мусаев опять. 70 лет Кадырову в 12 городах Европы. Я, кажется, если я не ошибаюсь, в 12 странах Европы, они сказали, будут праздновать этот юбилей 23 августа этого года. Велика Европа, отступать некуда, позади океаны, билеты дорогие в Канаду. Что посоветуешь, Анзор? Ну, посмотрим, кто будет готовым провести это мероприятие в Европе. И сделаем все, чтобы такие мероприятия не проходили в этих странах. Вот. Я примерно знаю, что надо делать. Но сейчас озвучивать не буду. Ну, посмотрим. Вы, царь Европ, Гатирюк. Пускай покажут себя в Европе про этих кадыровцев. Сейчас дуэль просто Гейтхар. Гейтхар. Европа. Мы бы эту Европу превратили бы в однокомнатную квартиру, как, ну, на чеченском это лучше звучит. Однокомнатная квартира. Сана Европа Гатирю пойцам. Осаду пой. Осаду. Магас, Анзор, я недавно начал тебя смотреть, и поэтому не особо в курсе за тебя. Хотел узнать, ты скрываешь свое местонахождение или нет? Если нет, скажи, в какой стране. Ну, брат, я тебе Аллахом клянусь, сейчас, например, я буду здесь, а завтра буду там. Я на одном месте тоже не сижу. И в начале этого эфира я говорил, я проделал 9 тысяч, проехал 9 тысяч километров по разным странам, встречался с людьми. Ну, если я тебе скажу Швейцария, ты поверишь? Вот. Ну, временно. Скрываться не собираюсь. Абсолютно. Ва алейкум ассалам. Парабеллум.
интересный вопрос. Буквально недавно со своими братьями, с очень хорошими людьми, я разговаривал на эту тему. Вот, и зачитаю твой вопрос. Анзор, посоветовал бы ты нашим братьям молодым учиться военной профессии по мере возможности? И как это выглядело бы на наших глазах? То есть служить в армии другой страны. Ну, я начну с того, что, скажем, Аслан Масхадов, мой отец, Джохар Дудаев, наш первый президент, они все учились в советских академиях, да? И их знания пригодились нашему народу, пригодились. И не только военные профессии, я скажу, если бы наши сегодня молодые парни, вообще наши дочеря, сыновья, скажем так, учились бы в разных заведениях, военных, или там медицина, или там еще другое направление. Разные специалисты, если бы у нас их, чем больше у нас их будет, тем лучше это для нас, для нашего народа. Потому что в один прекрасный день мы все поедем домой, мы обязательно поедем. И они будут полезны для нашего народа. И я рад, когда вот сейчас был в разных странах, я это видел, я и спрашивал у людей о том, где учится вообще молодое поколение, в каких заведениях, на кого. И когда я слышу, что вот там и там они учатся, я просто радуюсь этому. И как я говорю, как я сказал, это все нам пригодится. И юристы, и разные там врачи, военные. То есть это опыт из других стран. Это очень важно. Очень важно. И было бы глупо, если бы мы бы сейчас сидели и думали бы, о, как воевать с Россией, что мы должны воевать и так далее, и так далее. Нет, мы должны учиться в первую очередь. В первую очередь. Сейчас другой век, много чего можно добиться и без войны. И мы обязательно добьемся. Обязательно. Я так это сжато все рассказал, конечно. Рамбер Дерви, алейкум салам. Почему в твоих словах слышна беспечность? Нужно соблюдать меры безопасности. Ты нам живым нужен. У кадыровца нет ни мужества, ни чести, и они не способны только... И они способны только на любую подлость. Все то, что они делали, все то, что мы слышали, там была только подлость. Никакого такого мужского, достойного поступка я никогда не слышал, чтобы пришли, встали вот так напротив тебя и сказали, вот ты такой-то, такой-то. Я пришел сделать спрос с тебя. Я почему-то такого не слышал. Ну, хотя не удивлен, я знаю почему. Они любят называть других трусами. Вот. А сами хуже этих трусов. А то, что я говорю, вот про Швейцарию, да, сказал сейчас. Я абсолютно не боялся и не собираюсь бояться. Я всегда говорю, что то мнение, которое я высказываю и говорю, я выскажу в любой момент. В любой момент. И любому человеку. И поэтому
Да, конечно, меры безопасности и так далее. Все это я прекрасно знаю. И даже по своем последнем видео я так и говорил, вот со мной связались мои родственники, и вот так говорят, вот они могут сделать все, они нас достают, говорят вот это, другое, что, мол, остановите меня, Анзора и все такое. Вот. Ну, я им говорю, что, ну, как я и сказал в этом видео, если неужели они думают, что они имеют право обсуждать чьи-то отцов, сестер, матерей, вот. Неужели они не думают, что их тоже вот так будут обсуждать, к примеру. Я-то не обсуждаю там, как бы на оскорбление не перехожу, говорю все как есть. Царя хирца дезвы, деля хир дезвы. То есть мы не их должны бояться, а должны бояться Аллаха. Ибраим, есть инфо, в какой стране пройдет шабаш, я бы выходной взял бы. Я думаю уже, ну, у меня тоже такая мысль была, что многие, наверное, взяли бы выходной в этот день. Наверное, не знаю. Но мы постараемся разобраться с ними по-другому. Разберемся. Я шмю, что хайт, а? Так. Нохчи Валая, одна нация, один народ, иншаллах. Анзор говорить, воевать с Россией, это равносильно тому, если муравей думает укусить копыта слона. Ну, мы к войне не призываем и никогда не призывали. Я к тому, что Россия всегда развязывала войну против наших народов. Она не спрашивала у нас, она приходила и воевала с нами, навязывала эту войну. То есть Россия всегда была агрессором и оккупантом. И нам всегда приходилось сопротивляться. Хотя мы прекрасно знали, что насколько огромна эта страна, военный потенциал, их возможности. Но, тем не менее, этот муравей укусил там слона, и, мне кажется, не только в копыта. В 96 году, в августе, когда мы заставили эту армию ядерной державы капитулировать. Так что вот так. С помощью Аллаха, конечно. Тимур Юнусов, валикум салам, брат с Татарстана. Ты брат бывшего президента Чеченской Республики Ичкерия? Нет. Я его сын. Кстати, мы были у вас в Татарстане, встречались с вашим президентом Антимиром Шемиевым и провели ряд встреч в Татарстане, ну, во время этого официального визита. В 1997 году было.
Исам Мусаев. Анзор, глава палестинской национальной администрации Махмуд Аббас, аспирантура универ дружбы народов, учился в Москве. Могло ли КГБ его завербовать? Но все вот, ну, то, что я слышал вот так, да, и даже уверен в этом, что как-то связаны вот такие люди, особенно если они связаны с Россией, то они связаны очень хорошо, то есть там произошла и вербовка. Вот. Ну, я тоже это слышал и верю в такую версию. Давид Голдберг, Бигду, Адикта Люэль, Валикум Салам. Справедливость. Аслан, ты проигнорировал мой вопрос. Ну, я не знаю, ты про какого Аслана? Если ты путаешь мое имя, ну ладно. Скорее всего, ты это мне. Ты проигнорировал мой вопрос про Увейса Ахмадова, который объявлял твоего отца. Ну, и те, кто... Я вообще не хочу давать тебе ответ насчет него. Я с Увейсом Ахмадовым встречался, разговаривал с ним. Вот. И не хочу обсуждать эту тему. Действительно. Зачем? Тимур Юнусов, спасибо за ответ. Если можно, еще вопрос. Конечно, Тимур. Можешь рассказать самые яркие воспоминания, связанные с Ичкерией и с твоим отцом? Ну, я, наверное, скажу, что яркое воспоминание 96-й год, когда завершилась война. Вот. Эту радость, его радость и радость народа, когда мы вот свободно вздохнули, что вот закончилась война. Ну, самым ярким воспоминанием я считаю вот это. А потом уже, конечно, мы уже поняли, что Россия готовит вторую войну. Да, Василий Долгтрев, после подписания договора, как мирный народ радовался, это было всего лишь отсрочка. Ну да, действительно, даже подписывая мирный договор, ну да, мы надеялись, что войны больше не будет, но потом мы уже начали видеть, как Россия совершала провокации на территории нашей республики, используя некоторых людей. Вот. Мы уже тогда начали понимать, что Россия готовится к новой войне. И наш президент это открыто говорил. Вот. Хамзат Хамзатов, валейкум салам. Амин, басмасо басоптаг. Вервойль, вот шумнах. Нет, я не видел интервью Путина сегодня. Ну, посмотрю. Я сегодня долго ехал, несколько часов ехал. Спешил, чтобы провести этот эфир. Ильнар Гарипов, Анзор, какое у тебя образование? Что заканчивал? Интересно. Юридист. Экономическое. Ну, и дипломатию было.
юрист. Эль-Алашер, у твоего отца служил мой брат, остались только хорошие воспоминания, светлая память ему. Интересно, с какой этой страны, республики? Ну, я эти времена просто хорошо помню, когда отец служил в советской армии. Я всегда был в этих казармах, среди наших, там, войнахов. Вот. Маленьким был, но все это помню. Иса Мусаев. Вилрейс Масанов был. Я не любопытен, я любознательный. Ты доступен, тактичен. Да, я не скрываюсь, доступен. В этом нет проблем. Так. Хамза ТВ. Анзора, почему с вами связаться невозможно? Ну, не знаю почему. Найди меня в Фейсбуке, например, напиши, и я по возможности отвечу. Я стараюсь отвечать людям. И если я где-то кому-то не ответил, то я извиняюсь за это. Вот. Vulpes inculta Масейра его. Алейкум салам. Беркут. Анзор, ты не болеешь? Болею. Болею за свой народ. Так. Справедливость. Я не хочу говорить про то, кто какие фатвы давал. Надо. Да, Ева Шлегель, Анзор, ответь, это правда, что если люди поддерживают позицию ЧРИ, но они не являются чеченцами, то рискуют посетить Чечню сегодня в наше время. Да, я абсолютно согласен. Сегодня это риск. Сегодня, поехав туда, в оккупированную Чеченскую республику Ичкерия, или же находясь там, ты просто не имеешь права иметь свое мнение и сказать это мнение свободно. Если ты скажешь там, вот, я поддерживаю Чеченскую республику Ичкерия, то тебя заберут, заставят извиниться. Вот что сделают. Минимум. Опасно. Беркут. Я почему спросил? Ну, я понял, почему ты спросил. Понял. Наверное, не жалею себя. Нохчилалай, Анзор, твой отец был слишком добрый, что это стало тем случаем, что из-за добра пришла беда. Твой отец должен был понять народ против террористов, когда они... Ой, англичанам. А ты скажи, кому это было выгодно
англичанам отрезать головы, например. Именно тогда, когда Масхадов был на встрече там в Англии. Вот. Да, он был добрым, он любил свой народ. И даже будучи на войне, у него были свои вот четкие принципы. Он не переступал границу вот человечности, он оставался быть человеком, да, даже по отношению к своему врагу. То есть я про то, что как он призывал российских генералов собрать трупы своих же солдат, российских солдат, которые лежали на улицах Грозного и поедали кошки и собаки. Вот. И когда российские генералы этого не делали. И как он отдавал российских военнопленных, офицеров и солдат, без каких-либо условий он отдавал их. Я про доброту. А теперь скажу, что нет, война пришла не из-за этого. Война была бы, ее бы навязали по-любому. И Россия вот именно с отрезанием голов там и с другими провокациями добивалась, шла к этой новой второй войне. То есть Россия готовила почву для того, чтобы потом объединить чеченцев. И ты это прекрасно знаешь. Саркар У Анзор слышала, что директор телекомпании ЧРИ, бывший директор ЧГТ-РК, сдал много архивных документов Кадырову. Нет, я не слышал. Я знаю, что там они буквально недавно что-то смонтировали, и это уже специалисты подтвердили. И начали вот такое выставлять. Ничего там архивного у них нету. Мурат Исрапилов. Анзор, расскажи про лорда. Ой, не называйте эти клички, эти, как говорится, погонялы. Магомед, да, кажется, его имя. Мол, расскажи про него историю, как он подружился с Кадыровым, что, на мой взгляд, он очень дипломатичный человек, и про него нет истории, что он совершал преступление. Историю в интернете можно найти видео, где он оскорбляет старика, пожилого человека. Я про то видео, где он говорит: вот мы остановили твоего сына, а теперь позаботься о других сыновьях. Ну, я про это видео. Вот. И когда этот старик, отец, сказал так, посмотрев на труп своего сына, он сказал: да примет, пусть Аллах примет твой газават, то этот бандюга, они избили этого старика. Избили. Я не хочу про них говорить. И сам Мусаев. Я тут еще вверху, ладно, отвечу, начал. 606 человек смотрят. Может быть, есть время ответить. Анзор, ты провел шоковую терапию, назвав ролик «Извинения Анзора Масхадова». Ну, я просто действительно подумал так. Может, я все-таки мало делаю. Может, как-то надо поднажать чуть-чуть. Вот.
И я извинился перед собой, ну, конечно, обратившись к Аллаху, вот, что, может, много сплю, хотя я сплю мало, пару часов получается только. Но, иншаллах, я исправлюсь, как я сказал. Вот как я извинился перед собой. Так, Амина. Анзор, твой отец служил в Венгрии. Одна женщина говорила, что видела его там. Говорила, что спокойный характером он, и очень хорошо она говорила о нем. Ну, да. Спасибо. Спасибо. Мы жили, где-то 6 лет жили в Венгрии. Жили в Венгрии. Я помню это время очень хорошо. И помню даже многих солдат из числа войнахов, которые у нас часто дома бывали. Отец приглашал их домой к себе. Ну, он общался с ними как старший брат, помогал им чем-то советом и так далее. Вот. Помню эти времена. Дмитрий Волков, так, Анзор, даже без Кадырова власти ничего не изменится. Много кто не поддерживает твою идеологию. Это ведь мировая игра, и в Кремле одни предатели. Ну, в Кремле сегодня находятся люди, которые абсолютно без разницы, им все равно, даже так открыто скажу, им плевать на свой народ, на своих соседей. Вот. И они это много раз показывали. Лишь бы удержаться у власти. Это преступный режим. Я как-то с Литвиненко общался, буквально до его убийства. Он мне так говорил, его слова. Анзор, ты знаешь, в России управляет сегодня мафия. Вот его же словами, да, действительно, это мафия. Вот посмотрите на обращение Путина к другим государствам, к лидерам других государств. Ну, это, скажем так, какие-то бандитские наезды. Вот. Он шантажирует. Вот. Поэтому, если Кадырова не будет, вместо него будет другой. И система не изменится. Пока есть режим в Кремле, этот преступный режим. Мурат Исрапилов. Анзор, самый актуальный вопрос для чеченцев, находящихся в Европе, это как сохранить язык у детей и у внуков. Как создавать чеченские семьи, сохранять самобытность. Ну да, я абсолютно согласен. Мы должны, конечно, в первую очередь оставаться, сохранить, придерживаться религии, это в первую очередь. Во-вторых, мы должны оставаться вот народом, знать свой язык, даже вот очень это важно, историю. Мы должны преподавать нашу историю, обычаи, традиции. Это очень важно. У нас очень красивые обычаи, у нас очень красивые традиции. И это надо все сохранить. И чтобы наши чеченские, ну, скажем, и войнахские организации в Европе вот
помогали, учили языку, там, обычаям и так далее. Нам нужно сохранить себя. Если мы сохраним себя как народ, то, считай, мы победили. Победили. Я к тому, что Россия делает все, чтобы разрушить наше вот это бесценное, убить нас вот как чеченцев. Нет, Тамина, вы пишете, спасибо, я думала, она попутала его с кем-то. Не-не-не, это он, про него. Да, действительно, мы жили в Венгрии. Так, я, как обычно, медленно иду, и уже 2 часа, как мы в эфире. Исам Усаев, Анзор, что скажешь об отношениях Украины и Чеченской Республики Ичкерия? При твоем отце было, что можно вспомнить, но много чего можно вспомнить. Ты такие вопросы задаешь, ты как будто мне в голову, вот, ну, как будто читаешь мои мысли. Я как раз готовлю материал по этому поводу, он обязательно выйдет. Я расскажу там более подробно. У нас были очень хорошие отношения с Украиной, и мы сегодня придерживаемся той линии Чеченской Республики Ичкерия и Украины, этих отношений. И как мы знаем, мы должны благодарить Украину. Вот я так скажу, что многие наши беженцы, чеченские беженцы, нашли приют в Украине. Мы очень благодарны Украине. И многие чеченские беженцы выехали в другие страны, через Украину, например. Вот. Это тысячи, это десятки тысяч наших братьев и сестер. И, как ты сказал, есть хорошие моменты, которые можно вспомнить. Если я сейчас начну рассказывать это, то я не остановлюсь и расскажу все, потому что я как раз готовлю этот материал. Так что пускай это так останется. И надеюсь, вот, что эти отношения будут сохранены сегодня Украины и Чеченской Республики Ичкерия. Так, Ваня, расскажи нам про Авдарханова Ахмада. В народе говорят, что его отравил Басаев, чтобы не делиться с ним деньгами, ничего себе. Правда ли это? Конечно, ложь. Вот, ну, ты просто посмотри, кто запустил такую версию, кто первым это сказал. Какой-то, я не знаю, какое слово, ну, как я в последнем видео сказал, первым это сказал тот чудик, который пожимает руку Путина сегодня, который получил медаль за мужество. Вот кто запустил вот эту версию, якобы Басаев отравил Авдарханова Ахмада. Нет, неправда.
неправда. У них были очень хорошие отношения, братские отношения. Кто его отравил, Абдраханова Ахмада, нет сегодня в живых. Я не буду сейчас называть его имя. Но это был действительно предатель. Его нет живых сегодня, как я сказал. Ну, насчет Тумсо, Батыр Нагиев, валикум салам, брат. Почему пропал Тумсо, ты в курсе? Ну, я читал в Фейсбуке, кажется, было, что его вызывала полиция, что у него телефон забрали, была встреча, вопросы. Ну, то, что вы знаете, больше я ничего подробностей не знаю. Василий Долгтрев. Как же ты угадал, брат? Манзур даже именем брезгует. Ну да, действительно. Я не хочу называть его имя. На самом деле, честно признаюсь. Серж Дармодехин. Российская Федерация разобьется об Украину, и огромная заслуга в этом наших любимых ичкерийцев. Ну, брат, как... действительно, я уверен, что Путин, я не хочу так сказать, Россия или россияне, потому что мы никогда войны против народов не вели, но сегодня Украине приходится воевать с режимом Путина. Вот. И он обязательно разобьется об Украину. И чеченцы, настоящие чеченцы, они с вами, они готовы поддержать вас вот, чисто, искренне, во всех направлениях. У нас хороший опыт отношений с Российской Федерацией, так, с этими режимами, как я сказал. И мы знаем, как с ними разговаривать, как с ними воевать. Вот. Очень хороший опыт. Я считаю, что украинцы должны смотреть на то, что происходило у нас на чеченской земле, какие были методы у российских спецслужб, у военных российских, на что они шли, как они шли к этому, их провокации. Вот именно вот наш опыт, чеченский опыт. И взять оттуда много чего полезного. А так мы ваши сторонники, мы ваши братья, мы с вами. Так. Так, Ваня. Сейчас я постараюсь, вот все быстро пошло. И еще очень важный вопрос. Говорят, что когда была Шура, это в 2002 году, Басаев сказал, что Аслану Масхадову и Ахмаду Абдраханову надо ликвидировать Абуева Салмана. На это Ахмад сказал, что не убивает своих односельчан. Я не слышал, конечно же, сам лично и ни от кого от других, чтобы... Ну, вообще такой разговор был, что был такой разговор. Про Абуева Салмана я помню,
Ну, я его лично знал, он стал предателем, его потом убили. Вот. Так, на твой поставленный вопрос я не могу ответить, потому что я этого никогда не слышал. Так, ну пойдем к завершению, что ли. Просто я... Джон, привет, мой друг, привет. Ну, пойдем, наверное, к завершению. Мне очень хотелось просто, большое такое время прошло, что я не проводил эфиры, и поэтому я сегодня спешил к вам. Иншаллах, все будет хорошо. Будем начеку, будем продолжать свою работу и не опускаться на уровень каких-то рукопожимателей Путина. Привет, Лукас. Ваня, так, в какие дни, наверное, да? В какие дни бывают у вас прямые эфиры? Остались еще вопросы? Ну, я бы с удовольствием ответил бы. Ну, у меня так, то есть определенных дней нету. Я действительно очень занят в последнее время. У меня много встреч бывает, общения бывает, и работы бывает, много идей, поэтому надо за всем этим успевать. И, конечно же, у меня другие свои личные дела, и как-то разрываться тоже сложновато. И да, мне хотелось бы 24 часа вот делать что-то полезное для нас всех. Вот, и я максимально стараюсь. Поэтому конкретно вот таких дней у меня нету. Ва алейкум ассалам, Аминату Мунвар. Маршио. Так. Спасибо, Баракаллах, Евгений Якушев. Вы пишете: здоровья, сил вам и вашей матери. Аллах рисует. Так, все-таки я подожду 8 минут ровно и пойдем. 8. Если у вас за эти 8 минут есть какой-то вопрос, то задавайте, а так будем уже завершать. Дильгам Расул. Спасибо, брат. Спасибо. Муслим Нохчо, ва алейкум салам. Аллах рисхур. Аминату Мумар Анзор, вы можете сделать эфир с нашим братом мысли ислама? Я в последнее время
занят очень. У меня очень много таких вопросов, которые надо решить. И ну, я не знаком с братом мысли ислама. Вот. Поэтому пока сейчас мне сложно проводить какие-то эфиры. У меня действительно мало времени, и как-то я не смог бы и определиться со временем сейчас. И не нахожусь у себя на базе, как говорится, в пути. Как я обещал, так, у нас минут 6 осталось. Валикум салам, брат. Почему Басаев пошел на Дагестан и дал повод для войны? Ну, он повода для войны не давал. Пошел бы Шамиль в Дагестан или не пошел бы, Россия по-любому пришла бы. Россия по-любому бы совершила агрессию на территорию Чеченской Республики Ичкерия. Вот. Это был не повод. И все мы прекрасно это знаем. Ричард Лео, если бы не эти войны, кем ты хотел стать, на кого учился и вообще к чему стремился тогда? Ну, в то время у меня разные идеи, мысли были. Конечно, я хотел сделать то, что вы хотели бы вы, например, да, куда-то пойти учиться или работать где-то. Вот такие мысли были. Сейчас я, конечно, не помню конкретных идей. Мыслей было много. Вот. Но все это изменилось, когда Россия начала войну. Началась другая жизнь. Виктория, как по-чеченски «до свидания»? Адикьёйла. Адикьёйла. По-чеченски «до свидания». Агент Фюрер на каком-то языке. Пока не стоит, Анзор пусть докажет на полях войны я про мысли ислама. Ну, я говорю, я его не знаю. Вот, не знаю я его. Ну, лично так не знаком. Ладно, Иса, сейчас я вернусь к тебе. Джон, Анзор, говорят, твой отец, а именно Аслан, а кем был моим отцом? Конечно, Аслан Масхадов. Как говорят его однокурсники, в училище он упорно занимался спортом. Говорят даже его сослуживцы. Он подтягивался за раз 20 раз. 20 раз это ничего. И также отжимался, может, и цифры попутал. Ну да, он любил спорт. Я помню, мне было лет 8, 9, ну и выше. Он по утрам брал меня с собой, и мы бегали с ним 3 километра. Он иногда брал пистолет Макарова, ну, личное табельное оружие. Мы бегали с ним до полигона 3 километра. И там стреляли из пистолета. Такие воспоминания. Ну, он спорт любил. Бегал с солдатами там. Вот. Был спортивным человеком. Здоровье у него было хорошее.
Исам Усаев, Анзор, не могу выпустить эти 8 минут, но у нас осталось. Ну ладно, я отвечу на твой вопрос и пойдем. Анзор, не могу выпустить эти 8 минут. Анзор, скажи, есть политические амбиции, есть экономическая, политическая программа у тебя? Ну, я сейчас это озвучивать не буду. Конечно, все есть. Свое видение, свое несогласие с тем, что у нас сегодня происходит. То состояние, к чему мы пришли руками некоторых людей, я с этим абсолютно не согласен. Если мне кто-то скажет, что ты кем-то или за кем-то, я не с кем-то, потому что я не согласен. Вот. К чему это пришло, к чему мы сегодня пришли. Справедливость, если ты заметил, если ты слушал, я про Увейса Ахмадова говорил. И сейчас пишешь, Анзор, ты боишься Увейса, который призывал убить твоего отца. Знаешь что, я кроме Аллаха никого не боюсь. Увейса Ахмадова, я его видел, я с ним общался, и все нормально. Так что не переживай, я же тебе уже ответил на этот вопрос. Так. Ну что, как я обещал, как и говорил, 8 минут закончились, а теперь мы пойдем. Дикр дуала рейс масана. Я не могут Масхадова бояться. Да нет, мы не можем. И в первую очередь должны бояться Аллаха. Да, чего-то остерегаться, но кого-то бояться мы не должны. Вот так вот. Дигду Аллах рейсфил. Спасибо большое, благодарю всех. Я рад, что у меня получилось сегодня пообщаться с вами и так спокойно поговорить на разные темы. Хотя хотелось больше, но ничего, будем работать. И вы тоже будьте активными. Распространяйте видеоматериалы, которые я публикую. Это тоже важно, чтобы люди знали, что у нас происходило, что у нас происходит. Вот. Показывайте другим людям. Дикардом. Аллах рейсхун масана. Аллах эту борьбу масера. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.